Главное рождественское чудо для следующей участницы из команды Светы Лободы Виктории Литвинчук – это возможность собрать семью за одним большим столом. Ведь с недавнего времени мама, папа и сама Виктория живут в разных концах Украины. Як Доїхали. Я коли приїжджаю завжди в городок. Я дуже щаслива. Я дуже сюди хочу тут бути, жити. Ми переїхали в Київ, тому що зрозуміла, що мені потрібно професійно займатися вокалом. Зайти вчителя хорошо. Мама переїхала в Київ разом зі мною заради мене, щоб мені допомагати. А тато залишився тут. Я завжди чекаю цієї п'ятниці, суботи. Приїжджаємо. Ми обов'язково сідаємо всі за стіл, обговорюємо, що що в нас там було, як там в нас тут родина, сім'я, квартира, знайомі, друзі, якісь і затишок домашній. І все, і воно мені дуже дороге. Ми раді, що ти приїхала сюди, приїхала з першої своєї такої перемоги. Я не одразу звикла до Києва. У нас тут в городку все спокійно. Звичайно, було дуже важко. Вона казала, що ні, тата, я не зможу просто тут бути. Настільки було психологічно цей бар'єр преодоліти. Я хочу, щоб вся наша сім'я була в Києві, щоб всі трималися тільки разом. И еще хочу, просто чтобы все люди были счастливее и здоровее. Света, перед самым эфиром, перед финалом вы меняете песню для Виктории. По-моему, это очень рискованный поступок. Чем вы объясните этот поступок свой? Вы знаете, да, мы всегда с Викторией рискуем, потому что она исполняет песни любого жанра, любого направления. В данный момент э, Виктория сама подошла ко мне и сказала: Я хочу, я живу в Украине, я живу в этой стране, я ее очень люблю. Я хочу петь песню украинскую. Светлана, давайте мы срочным образом поменяем песню. А я перед этим пару ночей сплю и думаю о том, что Виктории нужна украинская песня легендарная песня, большая песня, которую вы сейчас услышите. Давайте послушаем и посмотрим. На сцене Виктория Литвинчук. Голупів, не в тому річ, не в тому річ. Що я люблю на ж сказали, лиш тобі". Не в втім, печаль, не втім печаль, що цілий все був колись в твоїх очах, безмежний все.

See Ну не знаю, как вас, а меня бросает то в жар, то в холод попеременно. То Из-за того, что в свои 13 лет Вика Литвинчук уже внутри готова к такой вот сложной, неразделенной любви. Прожила песню на наших глазах. Тина, вот, ну, если бы вы все-таки выбрали, вернее, Вика выбрала бы вас, и она бы была членом вашей команды, вы бы доверили ей петь такую тяжелую песню? Это очень красивая песня, и каждый вокалист считает а, как и Навалю и Ни тоже а, за правило исполнить это. Но песню. она же идет не из связок, она должна вот отсюда идти. Конечно с же, конечно же. Ну, ну ничего, ну да, трагическая песня, почему бы и нет? Ведь это а, гениальное произведение, Микола Мосгвого. Память ему такой-то день мы его вспомнили, и это замечательно. Света, вы песню поменяли в последний момент, это серьезный шок для исполнителя, а тем более для иного исполнителя. Как вы считаете, Вика справилась с этим? Я считаю, что для такого исполнителя, как Викуля, нет вообще границ. Она... Она... Вы знаете, она реально может все. То есть это человек, который... Большой трудяга. Она с утра до вечера занимается, занимается вокалом, занимается мастерством актера. И вот каждый раз на репетиции, когда она поет, мне кажется, что она поет последний раз, потому что у нас сразу возникают слезы, мы мы сразу настолько, вы знаете, даже когда я ее слушаю, мне порою отнимается до речи. И потому что я понимаю, что когда человек поет душой, когда он поет всем сердцем, тут тут невозможно ничего говорить, потому что она уникальна в своем роде, она такая одна. you Вы знаете, я хочу э, сказать, что когда, человек, когда у человека нет никого, нет известных родителей, нет людей, которые ее подталкивают на конкурсы, в которых она выигрывает постоянно, потому что она производит фурор у людей, когда она поет, все просто говорят, что это небесной красоты девушка, это небесной красоты вокалист, и этот вокалист достоин самого-самого лучшего. Я за тебя гору. Спасибо тебе, моя хорошая. Спасибо, Света. Вот пользуясь тем, что ты сейчас, Вика, стоишь в этом магическом волшебном кругу загадай свое самое заветное желание. В сочельник обязательно оно сбудется. Хмельницкая область, если вы хотите, чтобы ваша землячка обязательно стала суперфиналистом детского голоса, хоть она и временно живет в столице, отсылайте смс-сообщение за Викторию на короткий номер 9969 Молодец! с цифрой 5. Или звоните 0910-2805. Все это за Викторию Литвинчук.